Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами продолжаем путешествие по нашей волшебной стране. И вот на полянке с грибами мы уже побывали, и теперь мы пойдем через дремучий волшебный лес. Для этого нам понадобится пластилин коричневого цвета, но разных оттенков. Желательно побольше. Если есть только один цвет коричневый, то можно взять еще и черный. И накатаем мы много колбасок. Первое дерево у нас будет перед нами, ближе к нам, оно будет побольше, остальные будут поменьше уже размером. Но деревья будут у нас разные, и все будут волшебные. Катаем колбаски из пластилина разных оттенков. Длина и количество зависит от величины вашего дерева. У меня листочек маленький, поэтому мне не понадобится много колбасок, и они будут не очень длинными. То есть вот такими вот. И выкладываем мы дерево. Можно даже с корнями вот так вот сделать. И веточку. Можно даже подлиннее. Добавить колбасок. Первое дерево у нас будет, в общем, традиционное. Коричневое с зеленым. Вот такое вот. Добавляем колбаски разных цветов. Нахлест. Накладываем ствол. Добавляем темный цвет, чтобы ствол у нас был поинтересней. Вот, ветки с деревом мы сделали. Теперь нам понадобится сделать листочки. Для этого мы возьмем колбаски зеленого пластилина, тоже разного оттенка. Можно двух. Если есть больше, можно сделать больше. И скручиваем небольшие такие вот завитушки. Можно побольше, можно поменьше, но не очень такие большие, чтобы они не перекрывали дерево. И начинаем их располагать вокруг веток. Вот таких улиточек наделаем. Разных оттенков. Колбаски желательно катать как можно тоньше, чтобы удобнее было скручивать и работа была изящнее. Ну вот, листиков мы наделали. Теперь самое интересное. Нам необходимо сделать плоды на этом растении. И плоды у нас будут из самого яркого, какой у вас есть, пластилин. Можно взять розовый, можно даже фиолетовый. Ну, для начала я возьму вот такой вот ярко-розовый. Мы его разомнем хорошенечко. Сделаем для начала шарик. И будем вот такими вот защипками делать ему усики.
Сначала делаем так, потом сплющиваем. Вот такие вот волшебные плоды у нас получаются. И мы их можем разместить на нашем дереве, как звездочки. Также мы можем взять какую-то палочку и сделать на них такие вот точки. Вот такие вот необычные плоды на этом дереве будут расти. Не обязательно 5 лучиков, может быть 4, может быть 6, сколько угодно. Разного размера делаем. Теперь лепим следующее дерево. Для него я возьму для ствола серый пластилин и молочный или белый. У меня вот молочный цвет слоновой кости был. Но дерево у нас уже будет не такое большое. Оно будет располагаться вот здесь подальше. И будет оно поменьше. Следовательно, я беру два кусочка серой колбаски и таких же 2 кусочка белой колбаски. Соединим их поочередно. Наверху можно немножечко слепить. И мы их теперь просто скрутим вот в такую вот жгутик. И вот у нас получился ствол разноцветный и необычный. Крепим его чуть выше, потому что мы же идем дальше. Деревья у нас будут визуально уменьшаться, когда мы стоим. Сделаем небольшие веточки. Можно даже крупные основные скрутить из 2 таких палочек. Вот такое вот. На одну сторону необычное дерево. И листьев у нас не будет. У нас будут волшебные плоды. И для этого можно взять даже сахар. Мы берем самый яркий желтый пластилин. Делаем из него маленькие-маленькие игрушки. Стараемся шарики и игрушки, капельки катать в 2 ручках одновременно. Не забываем. Берем сахар в ложечку и ее там обваливаем, нашу игрушку. Немножко прижимая, чтобы сахар все-таки прижался к пластилину, прилип к нему. И у нас получится вот такая вот блестящая, необычная груша. И присоединяем к нашему дереву. Если мы сильно прижмем, он будет даже держаться. Все будет в порядке. Можно располагать и на стволе, чтобы заполнить немного дерева. Лишний сахар можно так стряхнуть. Ой.
Но теперь нам нужны еще волшебные растения. И растения я эти хочу сделать фиолетовые с желтеньким. Возьмем немного фиолетового. Раскатаем. И немножечко желтенького. Тоже раскатаем, разомнем. И теперь нам нужно сделать, как мы делали шляпку грибов. Только здесь будет сначала ножка с небольшим расширением. И делаем тоже желтенькую капельку. Но присоединяем ее узенькой стороной к нашей более толстенькой стороне фиолетового. Соединяем и обязательно перемешиваем пластилин, чтобы был плавный переход. Прям вот пальцами растягиваем, размазываем, чтобы был плавный переход. Из вот этого шарика теперь нам нужно сделать при помощи какого-то стека кругленького или карандаша, мы делаем вот такую вот чашечку. Чашечку делаем неровную, в разные стороны изогнутую. И вот такие вот загадочные растения у нас с вами будут расти в этом лесу. Мы их можем сделать еще другого цвета, другой совершенно конфигурации, формы. Например, синий сделаем. Тонкую-тонкую колбаску сделаем. Тоненькую-тоненькую. И вот около вот этого сделаем какую-то травку, вот такую вот петельчатую, синюю. Синюю травку из петелек. Вот такая вот трава будет с вот такими вот травинками. Их можно немножечко загнуть. Так. Можно еще сделать таких интересных цветочков, которые будут расти в этом волшебном лесу. И в серединку можно положить какой-нибудь яркий шарик. Не прижимаем сильно, просто шарик. Вот такие цветочки у нас получаются. Их можно сделать прямо вот здесь вот много, чтобы закрыть пустоты. Траву мы также можем сделать синюю или фиолетовую. Страна же у нас волшебная. И все у нас там будет волшебное. Ну вот, я и заполнила травкой, цветочками
пустые места внизу под деревьями. Можно также здесь дополнить цветами или травой. Можете какие-то свои травинки придумать, завитушками сделать. Ну, вот такой вот волшебный лес с блестящими грушами, сахарными и с необычными звездчатыми плодами у нас получился. До свидания.